Девчонки настраивались на обе игры хорошо, положительно, но вчера мы смогли вырвать победу, потому что не такое накопление усталости было. Дело в том, что у нас было много травмированных игроков, и уже к этим играм мы очень, скажем так, тренировались не в полном составе, не все смогли отработать. Ну и накопительная усталость у травмированных игроков, она, конечно, очень сильно сказалась сегодня. Поэтому так, ну, девчонки старались сделать, но вы видите очень много динамо убежало в конце, нам не хватило э, выносливости. Катя Ковалева ушла в Одессу, да, и у нас четыре новых игрока: э, Бавыкина, э, Карле, э, Вергун и э, Ткач. Э, Ткач перешла из команды Тимскув к нам а, ну, а три остальных игрока свободных были они еще будут прибавлять потому что они еще не в полной не не в самой лучшей сейчас форме но э, все равно благодаря их помощи и девчонкам которые остались ну как бы вчера сыграли очень отлаженно я довольна вчерашней игрой на болевых вчера выиграли потому что у нас вчера не пошла первая четверть мы ничего не попали даже чисто атаковали и у нас процент был 14-1 из-под кольца вот это в первой четверти. Но девчонки в течение игры догоняли, и нам удалось переломать ход игры. Я думаю, что вчера для нас было большой неожиданность, что мы проиграли. В принципе, вначале все складывалось в нашу пользу, у нас все получалось. Но после перерыва мы были не свои. Мы не играли в тот баскетбол, который от нас требовал тренер. Я думаю, что сегодня мы собрались и сыграли иначе, по-другому, ответственнее отнеслись к сегодняшней игре. И я думаю, что может не все, но все, что от нас требовал тренер, мы все выполнили. Все хорошо, и вчера э, сделали операцию, и уже выписали, все хорошо, как бы будет восстанавливаться, ждем ее с нетерпением.